меня запой от одиночества. По ночам я слышу голоса. Слышу, вдруг зовут меня по отчеству. Глянул, черт, вот это чудеса. Черт мне строил рожи и моргал, а я ему тихонечко сказал: я, брат, коньяком напился, вот уж как, а ты, наверное, пьешь, ты натурал. Слушай, черт, чертяга, черт, и к чертушка, слезть я очень буду рад. Но неужели, черт возьми, ты трус? Слезь с плеча, а то перекрещусь. Черт сказал, что он знаком с Борисовым, это наш запойный управдом. Черт за обе щеки хлеб уписывал, брезговать не стал и коньяком. Кончится коньяк, не пропадем. Съездим к 3 вокзалам и возьмем. Я уснул к вокзалам, черт мой, съездил сам. Просыпаюсь снова, черт, боюсь. То ли он-то новый мне пригрезился, то ли это я ему кажусь. Черт ругался матом, а потом целоваться лез, вилял хвостом. Обсмеялся я над ним до коликов и спросил: как там у вас в аду отношение к нашим алкоголикам? Говорят, их лжает на спирту. Вот как черт опять ругнулся и сказал: и там не тот товарищ правит бал. Вот светлее стало в комнате, черта я хотел опохмелять, но растаял черт, как будто в омуте. Я все жду, когда придет опять. Я не то что там чокнутый какой, но лучше с чертом, чем с самим собой.